У гостях бізнес-тренер Юлія Бойко. Добре утро. утра. Ми власне будемо говорити про те про те, як спланувати нашу відпустку. Поки ми знаходимося з вами тут у студії. У нас є наші колеги, які вже фактично у відпустці і зараз думаю, мотолі ага. ж дізнається про їхні плани і взагалі запитає, чи турбує щось наших колег там на березі Дніпра, так що. Наші колеги, які зараз знаходяться на березі Дніпра, мені здається, нічого їх вже не турбує. Хоча з іншого боку, зараз все таки спитаємо. Доброго ранку ще раз, наша виїзна студія. Ось це журналісти сніданку. Тут бачите, і ведучі сніданку вихідного, і Руслан, і Людмила. Розповідайте, що вас, що вас турбує про відпуску? Ви ж майже у відпустці, тому будь ласка, вам слово. Вже уже практично двома ногами відпусті дійсно дуже добре, що запросили експерта тайм-менеджменту, тому що є дуже багато питань. Тому давайте про наболіли що кого Олександр Попов. Так в нас питань дуже багато. В нас тут група, яка практично завтра від'їжджає від, від підпустку. Так і перше питання Ніна, давай. Я дуже дуже багато всього запланувала на цю відпустку і реалізувати свій фотопроект про війну і піти на купу курсів і поїхати і на моречко і в гори. І Я вже заплуталась настільки, що почати. Скажіть мені, будь ласка, як запланувати все, як все реалізувати, все встигнути. Так, ну питань, ми одразу у нас багато, ми одразу всі задамо, а потім будемо чекати на відповіді повне, да? давай, давай. Ніна, я тобі дуже завжди, тому що я ще нічого не спланувала. І насправді, що робити тим, хто лишається в своїх містах? Як якісно і недорого спланувати відпустку, якщо ти, приміром, у Києві чи Черкасах? Порадьте, будь ласка. І е, третє наше питання. Так. Я, я. Взагалі відпустка це така величезна спокуса зайнятися тим, зайнятися розвитком особистості для мене, принаймні. Я би хотіла піти і на курси там якоїсь мови, мабуть, скорочитання ще чогось. Наскільки взагалі доцільно у відпустку займатися такими справами словом не відпочивати, а займатися розвитком? Я не пошкодую потім про те, як провела відпустку. Дякуємо тобі, Іро. Ну, ось такі в нас питання. Тепер чекаємо відповіді. Ну, так, Ніна Грушецька, Олена Квітка, тільки що запитувалися, і Ірина Гуледовасподарка. Ну, власне, і у мене теж питання: як, можливо, наш експерт знає, може філософське питання? Як зупинити цей час, щоб прокинутися? А відпустка тільки почалася і подивився в кишеню, а там іще гроші залишилися. Отже, студія вам слово, Анатолій натолі Марина. Про Гроші я швиденько як зробити так, щоб е, увійти вже в робочий ритм, відпочившим? тому що я зазвичай так відпочиваю, що коли приходжу на роботу, то я втомлена вже. В, в мене питання у відповідь. Шановні відпочивальники, що ж ви там відпочиваєте? А валя хамайко єдина там на кухні готує, поки всі сидять махіта безалкогольні там п'ють соромно. Ай-яй-яй, Руслана, йди, давай допомагай на кухню. А ми йдемо все таки відповімо на ваші. Хтось ж, ж має наготувати таку велику компанію перед тим, що знаєш, я кажу, ідеш у відпустку, маєш бути не голодним. Тому для того, аби побачити усі пам'ятки культури, як мінімум дивіться, перше запитання, Юля, яке я запам'ятала, я вже все спланувала, і як мені тепер це все встигне? Ну, як спланувала, задумала? А посчитал Я задумалась, планировала, что я буду делать все это таким чином. И как теперь мне это все все На самом деле есть хороший классный рецепт. Он да. называется тайм-калькуляция. Что это, что это такое? Это подсчет времени. То есть вы берете а, весь перечень дел, которые вы хотите переделать. а Я вижу у вас такие амбициозные а, коллеги, да, очень много всего хотят успеть. Какие есть, знаете? Ну да, ну. вот маем то еще маема, да. А, вы берете весь перечень дел, которые у вас есть, и смотрите, а, сколько времени нужно для того, чтобы ре реализовать это. На потому, Правильно. Да, ну приблизительно. Uh -huh. Вот если вы хотите пойти на курсы, сколько времени нужно потратить на курсы, в общем, в часах, да? Uh -huh. Если вы хотите там, к примеру, куда-нибудь ездить или что-нибудь сделать, или куда-нибудь сходить, просто посмотрите, сколько ориентировочного времени на это нужно. Ну, вот, например, читание. Олена Кравец расповедала 10 уроков по 3 годины каждый. Совершенно верно. И она научилась читать часов. вдвече, швырченнее, uh -huh. Значит, 30 часов, -то вы потребуется uh, Да, осень. смотрите. Значит, вы посмотрели общий перечень дел, подсчитали, сколько времени на это нужно и подбили сумму. А потом mm -hmm. посмотрели, а сколько же времени на отпуск у меня реально есть. Mm -hmm. Иногда бывает такое, что те запланированные дела, которые вы себе там задумали, да, там часов, к примеру, на 100, а у вас реально часов отпуска 50, ну, грубо говоря, yeah. да, там вот на, на отдыхе. И ты понимаешь, что ты не успеешь все это. И, ну, вот есть такой важный закон, который говорит, что все на свете успеть невозможно. На самом деле все на свете успевать и не нужно. Вам нужно определить вот самое самое главное моменты, на которых нужно остановиться. это то, все-таки море чи скоро читание? Э, не обязательно. Вы можете это совмещать. Главное посмотреть, сколько времени вы можете отвести той или иной деятельности. То, то есть здесь самое важное не набрать на себя столько, сколько вы заранее не сможете реально сделать mm -hmm. и не потом не попасть в эту ситуацию и проигравшего. Совершенно на Да, то есть вы приблизительно распределяете вот эту вот нагрузку, mm -hmm. смотрите по времени, то есть соотносите реальное и э, планируемое, да. И вот здесь вот знаете фразу время деньги. Все хорошо знают, что деньги любят счет, но они не думается над тем, что время тоже любит счеты. Uh -huh. Поэтому вам заранее надо посмотреть на, на какое количество э, времени я рассчитываю, также как на, на какую сумму денег я uh -huh. рассчитываю. Да? Вот. И исходя из этого, вы уже расставляете приоритеты, что будет первостепенным, что будет второстепенным. И может быть я даже немножко забегу наперед, там еще одно, э, один вопрос был, который касался того, э, ну вот всего-всего-всего хочу, а что же все-таки выбрать. Да, да? И, да? Развивать, и, убить, да. Пусть, и, и развивать, и в то же время на что сделать акцент. Uh -huh. И будет ли, например, обучение на самом деле отдыхом для человека? Ну, так, это вот здесь смотрите, я хочу обратить внимание на такой, возможно, нестандартный момент, но а, задумайтесь над таким а, вопросом. Мы, когда работаем, мы работаем в основном тремя составляющими. Работает наше тело, да. работает наш разум и работают наши эмоции. Так вот, оказывается, в отдыхе самое главное не то, сколько ты отдыхаешь, а то, как ты отдыхаешь. Почему? Потому что вам очень важно вот эти три составляющие уравновесить. У каждого в вашей специфике деятельности есть определенный дисбаланс. Угу. Кто-то, кто работает физически, ему необходимо было... Бы в отпуске а, поваляться да, на пляже. Поваляться, да. Да. А тот, кто сидит за, на кресле и за компьютером, ему как раз надо было бы что-то активное. Нагород, картошку, Смены на деятельности. На огород, совершенно верно. Если, например, в процессе работы вы очень много взаимодействуете с другими людьми и много активности, вот такой эмоциональной, вам бы наоборот какое-то уединение помогло mm -hmm, бы, интересно. где вы могли бы побыть вот над самим собой и уравновесить вот этот пункт. Прямо, Если, как про мы, Марину прямо сейчас. Может быть. Если в процессе труда у вас очень сильный интеллект напрягается, да, то в процессе того, когда вы отдыхаете, вам надо было бы. Расслабиться, и какая-то монотонная, однообразная, систематичная такая деятельность, она очень хорошо успокаивает есть Почитать книгу. Почитать книгу пойдет, да, совершенно верно. Вот, то есть, смотрите, самое главное вот этот вот баланс. Я говорю обычно, что программисты это люди, которые очень высоко загружены, например, интеллектуально, мало загружены телом, и эмоционально тоже достаточно низко. И вот я говорю, правильно, программисты они обычно экстремалы. Да? Uh -huh. Они в отдыхе либо лазят uh -huh. по горам, либо на роликах, либо uh -huh. там на... И это правильно. Почему? Потому что во время такого отдыха он получает адреля... адреналин, которому ему не хватает в рабочее время, он получает физическую нагрузку для тела, которой ему не хватает, и в то же время разгружает свои мозги, потому это что... знаете, здесь... кто такие программисты-экстремалы? Это у которых э, троих детей нет, вот я вам <свят> О, точно. А это уже другая совсем или, история. Или, там по горам видунка. не Юля, смотрите, если наша коллега Нина Грушинская все спланировала и хочет много-много чего достигнуть, то наша коллега Алена Квитка, например, не спланировала ничего. И у меня таких знакомых очень много. Я еще ничего не планировала. Угу. Что делать? Что делать в Черкасах? Вот еще Что делать, когда ничего не спланировала? Смотрите, ну, конечно же, иногда это м, даже хорошо, потому что спонтанность, она тоже бывает на самом деле приятной. Но главное понимать, что если ты согласился на эту спонтанность, да, то ну, будь готов к тому, что ты будешь справляться со всякими интересными, непредвиденными моментами. То есть надо быть к этому готовым. Хотя я, конечно же, все-таки люблю плюс-минус прогнозировать заранее какие-то моменты, какую-то активность. Почему? Потому что это как минимум помогает вам избежать вот этой ситуации, гасить пожары, и вместо того, чтобы отдыхать, эмоционально быть напряженным. Что из минимума нужно спланировать? Вот для таких людей, которые ну, не особо любят планировать, не могут спланировать. Ну вот что, что учитывать в первую очередь? А, уч, учить как минимум хотя бы перечень того, а что бы ты хотел вообще в принципе uh -huh, от этого uh -huh. отпуска получить. Да? Кому-то, к примеру, посетить экскурсии, кому-то обучиться, кому-то, к примеру, отдохнуть, поваляться. То есть хотя бы какие-то основные акценты, на которых ты хочешь сфокусироваться, вот их стоит а, расставить. Да? И когда ты это пропишешь, то плюс-минус уже даже будет понятно, а, какие действия для этого нужно сделать. Да? Uh -huh. Возможно, какие-то предварительные звонки и предвар... Предварительные какие-то планирование бюджета, ну и так далее, да, то есть uh -huh. какие-то, то есть как минимум хотя бы ориентиры, чего бы я хотел там пережить, ощутить, и вот как вот этот баланс найти. Ну все-таки мог то еще наикратчиваю пусков все-таки расплановывать. А расплануйте, а дайте спонтанности. То, то да, но ну, тогда будьте готовы да, к этому. Но важно ну, еще знаете, что получим, понимать, что на самом деле форс-мажор это же такой товарищ, который был есть и будет. И даже самая хорошо спланированная э, поездка, она на самом деле может обернуться массой каких-то каких-то неожиданностей. И вообще вот специалисты по тайм-менеджменту говорят, что приблизительно 20-25% хаотичности в нашей жизни, которую ты предвидеть не можешь. Поэтому даже тем людям, которые планируют свой отпуск от и до, нужно быть готовым к тому, что форс-мажор все, все равно может склиниться. будет 25% Приблизительно, да. Дякую дуже на наши запитания отвечала бизнес-тренер Юлия Бойко. Говорили сегодня про то, как правильно спланировать отпуск. Я для себя зрозуміла, принимайте життя таким, как оно есть. Недавно тривает.